Так, перед вами пламочная машина Керкер для коммерческих целей BR40 10C. Проверяем ее в работе. Будем, будем сейчас мыть ламинал. Влажная уборка. сюда мы заправляем моющее средство, то есть вода разбавляется с моющим средством, это бункер для воды и моющего средства. Дальше у нас бункер для а, использованной воды, О, да. как видишь ламинат был чистый, но после легкой уборки вода совершенно грязная. Опа, сейчас мы подойдем. Вот так устроена дальнейшая. То есть там двигатель, фильтрик, фильтра и прочее. Сейчас мы ее перевернем. Вот так выглядят щетки. Это у нас транспортировочные болты. Они вот фиксируются. Сейчас мы переводим в режим э, работы. Более детально уже найдете в интернете по инструкциям. На этом обзор поломочной машины завершен.